Уважаемый Эдуард Леонидович, члены коллегии, в каждом из районов Одесской области на коллегиях райгосадминистрации с 6 по 21 августа был рассмотрен вопрос о состоянии взаимодействия райгосадминистрации с органами внутренних дел в сфере обеспечения соблюдения норм Конституции и законов Украины, обеспечения правопорядка и защиты прав и свобод граждан. Рассматривались и вопросы дальнейшей реализации программы «Безопасная Одесса» в компоненте расширения сети домов шерифов в районах области. Мы знаем с вами и про Приднестровье, и про Молдавию, мы знаем и знаем, соответственно, здесь и специфическую, я так назову, криминогенную ситуацию, вполне объективную из-за местного расположения курортного нахождения Одессы. <свят> Понимаете? И поэтому понятно, что в этой связи областная администрация должна, должна оказывать, и областной совет должны оказывать помощь, я повторяю слово должны, потому что это реально должны, оказать, оказывать помощь правоохранительным органам. И поэтому я считаю, что нами принята прекрасная программа. Прекрасная программа в Украине, я так понимаю, есть аналог только в Днепропетровске. Это называется «Беспечная Одещина» по которой мы с областного бюджета целевым образом выделяем деньги на определенные вещи. И вот в том году все были свидетелями того, что было закуплено современных... Кстати, я все время получаю удовольствие от хорошо выполненной работы, когда я езжу по городу Одессе. Кажется, мы их закупили 40, да? 40, но такое ощущение, что для миллионного города они везде, эти джипы. Вот такое ощущение у меня создается. Вот когда не поедешь, они везде стоят, они... Не, ну я сейчас говорю про прошлое, да. Да. То есть мы полностью поставили задачу э, парк машин в городе Одессе просто переоснастить и поменять. Это очень много на современные машины. Причем этого мало этого. Еще раз хотел бы всем обратить внимание. Создан диспетчерский пункт, который позволяет сразу же определить, по, где находится любая машина, откуда поступает сигнал, и это намного. Ускорила возможность реагирования милиции на те или иные, скажем так, правонарушения, и дает возможность по горячим следам, скажем, так, решить тот вопрос, который мог бы и не решиться. Я говорю даже про нашумевшую на всю Украину ту стрельбу, которая была в нашем ночном клубе, которая была там напротив Черного моря, да, в этот ночной клуб, когда стреляли. И если бы не эта система, эти люди могли спокойно убежать. Потому что это было приезжие. Никто их не знал, они бы сели, да уехали. Но именно благодаря вот этой оперативной работе, вот этой то, что мы сейчас наладили, очень быстро среагировали и действительно сумели этих преступников задержать. И это не единственный случай. Для меня особенно приятно о том, что э, те слова, может быть, скажем так, чисто э, профессиональные, благодарности от руководства областной милиции, достаточно часто я слышу. Именно. В конкретных делах. Когда какой-то резонансный случай и когда оно дало возможность быстро среагировать. И мы должны понимать, что мы на этом останавливаться не будем. Мы не будем, вот мы в этом году посмотрим, как оно получится. Мы все знаем сами вами сложности определенные. Как оно получится, но тем не менее у нас забито эти 30 машин. И если не в следующий, не в этом году, так в следующем мы их закупим. А эти машины, соответственно, уже уйдут в область. И чтобы вся область представляла, мы не закончим Одессы. Эта программа, я так понимаю, до 2016 года. Да? Мы ставили перед собой задачу, 90 миллионов забито. Мы ставили перед собой задачу таким образом оснастить всю Одесскую область. Это первое. И второе, конечно, мы должны говорить о тех домах шерифа, которые мы сейчас достаточно активно начинаем скажем так, популяризировать. Вот тоже заложены деньги именно для... Это новые подходы уже. Это новые подходы. И сейчас мы будем открывать, насколько я знаю, Березовки, да, Березовка где там? Или где у нас там сейчас здесь дом шерифа строится? Балки делаем и в Сарате. Балский, Шарацкий, мы ну, просто начали того. Вот. то есть это все работа, которая каждодневная, и, и мы в этом направлении движемся вперед. Я хотел бы уточнить, что за год работы дома шерифа в Беляевском районе количество обращений возросло с 90-110 к инспектору участковому до 190. И раскрываемость поднялась с 60 процентов до 85 по району по дому с использованием обращений к дому шерифа. А то вы имеете в Беляевку? Да, а -а -а. мы год назад вы открыли в Беляевке первый знаю, да. маяк, который мы обкатали. И э, еще 32 единицы были переданы городскому управлению УВД автомобилей. Дастер технически оснащенных навигационными системами, системами связи. 12 переданы. Подразделения... Мы об этом уже говорили. А почему вы 32 две говорите не 40? 32 и 12. Ага, 44. 12, 12. то и 44, два. я понял. 24. Ну хорошо, я сейчас обращаюсь вот к нашим городам. Я думаю, что город Одесса вполне может тоже выделить строку. Кстати, надо сказать, что город Одесса при формировании вот этого диспетчерского пульта тоже помог деньгами тоже оказал свою, скажем, помощь. но ну, на следующий год забейте побольше им там в помощь. Это очень важно. Действительно, настало время действительно этих камер понаставлять побольше. Брать пример где-то с Ильичовска. хороший пример. Я понимаю, что он маленький, Одесса большая, но тем не менее. В контексте выше хочу поблагодарить прежде всего, все, вам, Эдуард Леонидович, и всем головам местных государственных администраций за великую поддержку, которая против последних лет надается милиции области. У тому числі у вирішенні питання укріплення її матеріально-технічної бази, що сприяє, в свою чергу, підвищенню мобільності нашого реагування на протиправні діяння, усуненню причин і умов, які їм сприяють, та реалізації принципу невідворотності покарання. Раніше такої прискіпливої уваги до наших нагальних проблем, яка приділяється останні роки з боку керівництва обласної державної адміністрації, ми не відчували. Зокрема, завдяки. Вашій допомозі в минулому році нам вдалося на базі Одеського міського управління створити та вести, як вже було сказано, діючий центр управління нарядами. Хочу повідомити, що таких всього-навсього в Україні чотири по містам є. Тільки впродовж минулого та поточного року в рамках прийнятої обласністрації спільно з обласною радою регіональної програми Безпечна Одещина. Головним управлінням придбано 72 одиниці автотранспорту, обладнано сучасними приладами gps позиціювання, зв'язку та відеореєстрації, а саме для полку патрульної служби Одеського міського управління 51 транспортний засіб, підрозділу Беркут-19, два транспортних засіби один для Біляївського районного відділу і один для училища професійної підготовки працівників міліції. Це, у свою чергу, сприятиме більш оперативному реагуванню патрульних нарядів перш за всеобласного центру на повідомлення про учинення правопорушень в першу чергу на вулицях та інших громадських місцях, і забезпеченню розкриття їх по гарячих слідах. Водночас слід відзначити, що нами переглянено відношення до нагальних проблем мешканців регіону, не тільки пов'язаних з особистою і майновою безпекою, але й з захистом їх прав та законних інтересів. Цією метою спільно з представниками адміністрації здійснюються виїзди до міст і районів області не тільки для вивчення реального стану кримінальної обстановки, яка склалася на їх території, а й для моніторингу суспільно-політичної та соціально соціальної ситуації, проблемних питань, що можуть привести до загосення оперативної обстановки та подальшого їх розв'язання. Поряд з цим головним управлінням. На підставі проведення аналізу кримінальної обстановки в області забезпечується визначення територій найбільш вражених криміногенними проявами з подальшим комплексним відпрацюванням. Так тільки в цьому році нами проведено 22 комплексних оперативно профілактичних відпрацювання та операцій на території Кілійського, Ренійського та Ізмаїльських районів. Не залишається поза увагою і діяльність по забезпеченню праві свобод затриманих осіб та осіб, які утримуються в спецустановах міліції. І в цьому напрямку діяльності нам надається всіляка підтримка з боку органів місцевої влади і самоврядування, в тому числі і фінансова. Тільки впродовж минулого та поточного року в рамках регіональної програми були отримані кошти для проведення ізоляторів тимчасового тримання у відповідність до європейських норм і стандартів. На зазначені цілі вже виділено і використано понад 2 мільйони 50 тисяч гривень. Це дозволило відновити діяльність 10 спецустанов міліції. На завершення свого виступу хотів би ще раз підкреслити, що тільки тісна взаємодія органів місцевої влади і самоврядування з правоохоронними органами дозволить нам забезпечити верховенство права, надійний захист особистої і майнової безпеки громадян, їх життя від протиправних посягань. Я в зв'язку з цим хотів би і поблагодарити ще раз органи, скажімо так, міліції за ту допомогу, яка була оказана, коли пройшла у нас стихійне бедство, ми всі пам'ятаємо. Да? что произошло с Одессой. И тут правоохранительные органы, школа милиции, конечно, оказали большую помощь, выполнившую значительную часть работы. Поэтому, заканчивая обсуждение этого вопроса, я еще раз хотел бы обратить ваше внимание. Для всех. Для всех. Вы на районном уровне, городском, должно быть полное взаимодействие. Полное взаимодействие. Каждый отвечает за свои, но есть задача одна общая, которая поставлена президентом. В Одесской области это существует. Я благодарен за сотрудничество и за правильное понимание этих вопросов наших и службы безопасности, и прокуратуру, и милицию, и налоговую службу. Но и я вам сразу сразу, делить никому нечего. Надо делать, надо работать. Надо работать и выводить из кризиса.